слаймера. Вот, слайм 317. Вот такая вот обертка. Сейчас мы это все развернем. Я буду снимать, наверное, без пауз, потому что, чтобы вам было понятно, что может быть там что-то иголки, но я не знаю. Я не видела, что там что-то есть. Потому что на вид человек добрый был. Так, тут скотчем все замотано. Это очень, видимо, добрый человек. Все, есть. Сколько всего. Так, первое, извините за стол, просто я лепила. Да. Такие вот добавочки, как попкорники. Потом какие-то шарики пенопластовые. Ой, на своем руке. А потом вот такие вот, как американские добавочки и такие шарики маленькие. Потом тут лежит такая конфетка. Вот такая конфетка. И здесь. И вот такая конфетка. Ну, это мы все убираем вот сюда. И продолжаем смотреть слайм. Все, больше ничего нету, только пакет очень чистый там. Вот, слаймишки сами. Сейчас мы их раскроем. Мне кажется, они каждый замотан в пленку. Или эта пленка просто на все слаймы. Так. Вот. Тут я заказывала 7 слаймов. Посчитаем, сколько положили. Один уже открылся. Хорошо, что ничего не поделают, потому что слаймы шли с России. Уже раз, два, три, четыре, пять, шесть. А седьмой слайм не положили. Вот, видите, я его не положила. Вот. Давайте начнем с вот этого слайма. Вот, очень чистый. Так, вот мы его открываем. Даже инструкцию, потому что не положили, будет начинающий слаймер. Вау, офигеть, он пахнет как жвачка такой, баблгам. В общем, вот такой белый прикольный слайм. Но он на камеру какой-то розоватый. Он вообще белый. Такой слайм. Мне он очень нравится. Там такие как бы добавочки блестки. Но немножко рвется, когда его тянешь быстро. Когда вот так, он очень вкусно баблгам пахнет. Не очень вкусно. Мятный такой. Все, мы закрываем. Следующий слайм это вот такой вот малюсенький. Вот видите, какая предыдущая банка была. Тут крышка уже отрывается. Нет, я не могу оторвать. Вот этот. Тут слайм с шариками такой. Тут блесточки такой. Такой блесточки. Такие блесточки. Шарики немножко сыпятся. Вот. Он не кликает, потому что он маленький. А вот этот пахнет ягодами. Он совсем почему-то не кликает, но он круто тянется. Все, мы складываем в банку. Теперь вот этот слайм у нас идет. Так, он уже пахнет такой как бы клубничкой. Ой, тут что-то есть. Что-то лежит большое. Сейчас очищу. Ой, это фланчанкс. Смотрите. Вот желтый такой. Прикольно. И пахнет клубничкой. Вот этот уже прикольно кликает. Круто, прикольно вообще кликает. Он как бы дубовый, можно немножко сказать. Вот. Складываем. Следующий слайм вот такой. Он как бы... Вообще его текстура как сноу такой слайм, снег. Но это не снег, в нем снега нету. Но текстура его как у снега. Здесь просто слишком много блесток. Вот. Это все желтое, это блестки. Вот он так тянется круто. Вот так вот. Круто хрустит. Вот такой прикольненький. Вот это, мне кажется, самый лучший. У меня еще вот остались такие. Их я тоже потом потрогаю. Складываем его обратно. Следующий слайм вот такой вот. Тут баночка розовая, не знаю почему. Ну вот. Во, это снежный слайм. Это сноу, там снег. Вау. Он с голубикой пахнет. Просто как бы глоуси на свету. Вот у меня тут лампа стоит, как лампа стоит. Он немножко глоуси. Вот. Он даже если в баночку его сложить, он так вот кликает. Вот следующий слайм это такой. Гляньте. Вау. Он как желе такой. Вот такой. Ой, вот он уже черникой пахнет. У него текстура очень прикольная. Он сам по себе глоуси. Он, конечно, не тянется в пленочку, но он круто хрустит. Ну, в принципе, он тянется. Вот, посмотрите. Сейчас я потяну. Вот такой прикольненький слайм. Вообще, я вам посоветую брать у этого начинающего слаймера, потому что у него очень крутые слаймы. Я его отмечу в описании. Вот такой прикольный слайм. Я просто сказала, можно 7 слаймов, и он, или она, отправила мне вот вот слайм. Ну, мы этот слайм сразу складываем в коробочку. Большое всем, что вы посмотрели. Спасибо большое этому шикарному слаймеру за такие подарочки, вкусняшки и офигительные слаймы. Не забудь подписаться на канал, поставить колокольчик. Всем пока!